Встреча главы администрации района Сергея Борисовича Великотского с жителями города Костерева 27 февраля стала краткой. Уже само то, что вопросов накопилось не так много, и костеревцы не стремились во что бы то ни стало выплеснуть свое возмущение, как было в других территориях на первых регулярных выездах главы администрации, является показателем эффективности такого способа работы, а также того, что проблемы оперативно решаются на местах. Первая часть встречи была посвящена краткому отчету главы администрации района по итогам социально-экономического развития района за прошедший год, в ближайшей перспективе, с более детальной остановкой на территории Костерева. 3 миллиона 800 тысяч на благоустройство на этот год, чтобы стартанули хотя бы. Дальше мы деньги поддержим, еще поможем. Да. Кроме того, там около 6 миллионов там, на уравнивание планируется. И наша поддержка, конечно же, по Костереву-1 в этом году, строительство котельной там должно быть завершено, строительство газопровода, который будет идти к этой котельной. Владимир Михайлович занимается с департаментом имущественных отношений Министерства обороны о передаче этого земельного участка в Костерево-1 вместе со всеми объектами, которые находятся на этом земельном участке. Есть понимание, что руководство города Костерева направлено на успех. Нам легче помогать, легче общаться, легче решать общие задачи. Поэтому не зря было принято решение. И я, выступая на «Лыжной России», говорю, что в одной команде легче работать. Первый заданный вопрос касался отсутствия спортивного зала в Костеревской средней школе номер 2. Более развернуто и подробно на вопрос ответил заместитель главы администрации района по социальной политике Александр Безлепкин. Немногие знают, но это так, существует две программы. Одна программа – это создание дополнительных мест в образовательных организациях, по которой, соответственно, будет осуществляться строительство школы в городе Покров, Глубокого, в городе Петушки потом. И вторая программа – это оснащение спортивных залов. Вот если мы говорим об оснащении спортивных залов, то эта программа, к счастью или к сожалению, не знаю, она пока распространяет свои действия на сельский населенный пункт. И вот по этой программе были оборудованы две универсальные спортивные площадки Ванина и Глубокого. Положительного то, что вот сейчас в Госдуме обсуждается проект закона, который внесет изменения, и в соответствии с которым данные плоскостные сооружения можно будет размещать в населенных пунктах, в городах менее 50 тысяч. В Петушинском районе это позволяет, в принципе, такое плоскостное спортивное сооружение сделать в любом населенном пункте, в любой, на участке около любой школы. Поэтому это может быть Костерево, Покров, Ольгинский и так далее. Поэтому вот если такие изменения будут внесены, то на будущий год в принципе, можно рассматривать обустройство такого плоскостного спортивного сооружения, например, на территории Костеревской школы номер 2. Эти плоскостные сооружения, я думаю, видели, хорошие, современные. Вот. Что же касается программы по созданию дополнительных мест учебных, к сожалению, там не предусмотрены пристрои, поэтому можно построить только новую школу. Вот. Поэтому с главой Сергеем Борисовичем обсуждали на этой неделе, две такие школы, все-таки ведущие и требующие спортивных залов, это Костеревская 2 и гимназия 17 из города Петушки. Поэтому принято решение начать разговор с Ладкомон-проектом, такая проектная организация во Владимире, на предмет проектирования спортивного зала. Вот, поэтому, в принципе, мы сможем, наверное, деньги предусмотреть на это, спроектируем. Это позволит нам в будущем решать вопрос строительства или вхождения в программу. Еще один вопрос, заданный в ходе встречи, касался отсутствия освещения участка дороги от переезда до Костерева-1. Пешеходные зоны вдоль этой дороги фактически отсутствуют, что при отсутствии и освещения создает угрозу и пешеходам, и водителям. Часть этой дороги, пояснил глава администрации города Костерева Владимир Проскурин, обслуживается районом ДРСУ, а другая принадлежит Министерству обороны. Возможно, предстоящая передача в собственность муниципалитета позволит решить вопрос. Пообещал проработать этот вопрос и глава администрации района. Еще один вопрос можно смело назвать традиционным для каждой территории, где проходят встречи. Нехватка врачей, особенно узких специалистов.
Как пояснил Евгений Тяпкин, главный врач Петушинской районной больницы, Костерево одним из первых выразил готовность выделить жилье врачам. Но пока кадровый вопрос в здравоохранении района по-прежнему стоит остро. Не прельщают молодых специалистов и серьезные меры поддержки, введенные на уровне области. Работа по привлечению новых медицинских кадров ведется постоянно. Еще один вариант решения проблемы – государственно-частное партнерство, успешно реализуемый в городе Покров и поселке Городище, где обслуживание по полису ОМС осуществляют специалисты коммерческих клиник. Но пока Костерево их в этом плане не заинтересовал, но переговоры ведутся. Наталья Гусева, Андрей Эзнер, Владислав Лещук, телевидение Петушинского района.